Добились, выходит на замину, сейчас опасно, невоспешно, атака, и но... падение, Погнали. Ну, но... да, да, задоволен, не задумывался, смотрим за повтором. И будет жовто-карто, кому? Уже нет, прерывал атаку, но стелился, все по, по всем законам вдоль движения так, мяча. У него уже была желтая, если это было за Мабуть, за разговор, не Но... за порушение, мабуть, за разговор Васильеву, там, не знаю. Сейчас посмотрим. вот з'ясувати. Мне ну, интересно посмотреть. Так, вот, смотрите. Так. Ну, ну, вы знаете, э... хотя был? с этой позиции, да, вроде бы контакт был. Не в... он а, вдоль... а где был арбитр? Вот не видно, а с этой точки. И бачите, Лобзанидзе, его реакция. Так, кто-то да, А Если арбитр был там на Лобзанидзе, то была в червона. Да. Похоже, что задел ноги и первый. Сначала коснулся ног. Ну, впевно, нам показал показала арбитр. Да, да, без сомнений. Он бачил, эпизод так, под кутом. Ну, наверное, рядом был, поэтому, если сомнений не было, наверное, очень хорошо он видел, все разобрался. А что, Фернандес, поэтому... мая забывать польского надеяться. в прошлом тайме? Бойко, бачите. Дозволить это сделать? Ну, типа, Баско, а Лев? Сантье? Забываем его. Развил, як кажуть. Уверенно пробил Фернандеш. Посмотрел перед этим на вратаря. Глаза, глаза. Ну, ну и очень и, уверенно, реально, с стойкой. Ну, досвид. Досвид. очень опытный и техничный игрок. Помните, помню, какие, какие и штрафные он э, забивал, какой гол красавец в прошлом году. Александр, извините, а было, ну, не знаю, вымышленный был в Лобжанице, так, дозвучать от сопланника? Ну, напрашивался там подкат, э, потому что подача шла уже, мог, но исполнял его, ну, видите, он з, в район Ноффера. Надо стелиться всегда вдоль вдоль. Это техническая ошибка? Техническая, да, ошибка. Вся до того, мяч. Стелиться надо так, чтобы прервать направление мяча. А он стелился туда, в район ног падает. К...